Друзья, вот как можно такую красоту пропускать, сидя дома? Это же прекрасно. А еще, когда один ездишь долго по лесу, ну или ходишь, неважно, это очень сильно очищает желудок, потому что штанишки постоянно трынкаешь и от страха. И желудок чистый, чистится он, и зарождаются там новые бактерии. Это очень полезно, попробуйте. С вами был я,